Привіт усім гарного та бадьорого вам настрою. Хай гайз, а точніше, Айз гайз. Саме так ми вирішили назвати наше нове телешоу. І зараз ви дивитеся його перший випуск. Так, почекай, ми ж забули представитися з вами Богдан та Софія у зовсім сучасному телешоу Айз Гайз. Ну от привіталися, представилися та й зовсім замерзли. Бо на вулиці так і прохолодно. А в телестудію нас іще не пускають. Рівень лі не той. Хай там як, а у мене все одно святковий настрій, бо ж незабаром новий 2016 рік. А ти вже готова святкувати новий рік? Ем, Ну я Добре, поки зберешся з думками, перевіримо, чи готові викладачі та студенти до святкування нового року. Поїхали! Святи нового року повсюди зустрічають по-різному. До прикладу, у дитячих садочках розігруються сценки, вистави, такі собі міні-концерти. Малята обираються у різних казкових героїв. А кого ви грали у дитячому садочку на новий рік? А, я пам'ятаю всього три дитячих садочки в своєму житті. Вони були важке дитинством. Не знаю, мандаринка, напевно. Зайчика. Мухомора. мухамора. Один раз Санта Клаусом. Колобка, наверное. Зайчика. Я была э, лешим. Я был ежиком, медведем, зайцем, Дедом Морозом. Снежинкой. Снежинкой, да, но это неординарный опыт такой. Я играла лисичку. <смышка> я была, ламбады танцевала. Ха-ха, <laughs> только Бабу его исключительно. Это тролль не только в детском саду, и во дворцах, и в филармонии, и на всех взрослых сказках. Я... Это мой любимый образ. Лисичку. Был в свое время зайчиком, побегайчиком. Медведя. Я була Мальвіною і була сніжинкою. У мене були найголовніше ролі Петрушка і Зайчик. У Фінляндії його називають Йолупуки. Французи звуть його Перноель. У США він відомий як Санта Клаус, а у нас це просто Дід Мороз. Чи вірите ви у нього? А якщо ні, то як саме ви дізналися, що це новорічна вигадка? Я вірю до сих пор. Чесно, він существує. вірю, що він живе в Лапландії Так, да, вірю. Если в следующем семестре Витос получит стипендию, то поверит. Ну, конечно, верю, как все нормальные люди. В детстве, конечно, и сейчас верю. Раньше очень верил, очень верил, а потом родители сказали, что его не существует. Я очень плакал, да, меня не могли успокоить. Конечно, а кто еще мне подарки дарит? Только он. До сих пор верю в Деда Мороза, что он все-таки существует. А с кем ты будешь святковать Новый Рик? Сейчас все мысли об одном, о гидравлике, о моей любимой, то есть курсовая, лабораторная. Праздновать я буду на работе. Самыми близкими людьми 2015 года это моя команда КВН «Любимая». Девочки, я вас очень сильно люблю и, конечно же, наши друзья. С мамой, наверное, буду. Я еще не знаю. Найди мне хату. <laughs> Дуже срочно нужна хата. Первого числа днем с друзьями. Такими же, как и я, которые ночью сплять. Как хорошо, что существуют праздники, можно дарить друг другу подарки. А знаешь ли ты, что такое подарок и чем подарок отличается от неподарка? Толковый словарь говорит следующее. Подарок – это предмет, вещь, которую дарят безвозмездно друг другу с целью получить удовольствие. А каким же должен быть этот предмет, чтобы получить это самое удовольствие? Главное, чтобы к этому предмету можно было применить слово «самый». Ясно. Например, это должно быть самое модное, самое новое, самое необходимое и приятное. А что скажут наши эксперты? Каждое время есть свои подарки. Я жду что-то теплое, в чем можно укутаться, и чтобы мне было тепло и хорошо. Мне родители ничего не дарили, а, а? Дед Мороз так тем более ничего не подарит. Термочашку себе хочу. Гроши. Артем, шуба! Артем, я прошу, ты веленовка. Оливье, мандарины. Кровавую мэри. Машину, наверное. Принца. А хлопец все Он и потребно. Сюрприз. Люблю сюрпризы. Машину, квартиру, дачу, придачу. Все от Деда Мороза ждем. Хату. Зачеты. Очень много зачетов, что мне поставили. И стипендия осталась. Да, Бентли, Continental GT. Целую кучу конфет. Такую торбочку большую-большую. Богатая. -большую. <святая> Еды. Гарного настрою, мабуть, буде достатньо. Не всі знають, що згідно з китайським календарем, символом 2016 року є палаюча червона мавпа Саме ця тварина є покровителем мурхливих людей. Наступний 2016 рік обіцяє бути активним і яскравим. Події будуть змінюватися з нереальною швидкістю. Згідно з цієї причини, кожного з нас прийдеться сміливо боротися з труднощами, бути зухвалими і рішучими. А чи знають про це усі в університеті? Чи знаєте ви, яка тваринка є символом цього року? А я снігурочка, йолочка, змія? Козел. А я скуди знаю. Обізяна обізяна штуль. Та дай то наш голод. Для кожного з нас новий рік особливий. Для одних він підготував купу несподіванок, для других випробовування. А для когось безтурботне життя в шоколаді. Для мене це сімейне свято, і його треба провести в тихій сімейній атмосфері. Розкажіть про свій найдрайвовіший новий рік. Я не пам'ятаю. Ні, Ні. Ні, ну ви що? <свист> О, Боже. Я думаю, лучше об этом не говорить. <свист> а мы бы это не Нет. Я стесняюсь. Вот именно мы не помним. Потому что он был самым лучшим, да. <свист> <свист> а, <м> <свист> <свист> Ничего плохого. <свист> Ми класом гуляли, зняли хату. Це було ярко, так незабутньо. Да ми з друзями просто трошечки шалені. Наскільки я пам'ятаю, це був на рік в лісі. У нас було сім чоловік, один був. дроте. Вот здесь у меня был шикарный бант, вот здесь такой бант. Я была самая красивая. Ну, Новый год всегда запоминается, я думаю, любой. Да, 2015 это был лучший. Но я гадаю, что все-таки этот год будет еще яскравее, что-то. No. <laughs> не дарма кажуть, що українці найспівочіша нація. Та жодне застілля у нас не обходиться без пісні. Заспівайте свою улюблену новорічну пісню. <рес> Будь за мене споє. E, Пісня про йолочку. Лісу родилась, Йолочка, в лісу, вона росла. Зимою і літом стройна я зелена була. і літом стройна зілена була. Закрой глаза. А, и бой. А а новый <coughs> рек до нас же и да. <coughs> Синий-синий иней. Синий-синий иней защитные шипы, что с вами сделал снег и морозы? Last Christmas I gave you my heart, baby, very next day you giving away. И Новый год, что вот-вот настанет, исполни, друг, мечту твою. Год к нам чится, да, да, к нам стучится. Новый год к нам чится, скоро все случится, йоу. Все. всех друзей, чтобы стало тесно Мы станцуем вам флешмоб, будет интересно Праздник мы для вас устроим, собирайся народ Пусть сбываются мечты в этот Новый год Мой прогноз погоды в январе жара Нарушать законы и февраль местно. Закрываем модули в этом декабре Представляем вам поискать офигенные не жалея с нас, на счет Беззаботно, что встречать этот Новый год Знает политик, знает весь народ Мы способные ребята, вот такие вот улицы, но нам горячо Приюте всех мандарин, посети его Пляшем на площадке, мы выжимаем фреш Пусть студенты знают, что такое трэш Загадай желание, резкий поворот Знаем, все получится в этот Новый год Закрываем модули в этом декабре Все такие айсгайсы офигенные не жалея с нас, закрывается отчет Беззаботно, что встречать этот Новый год Знает политик, знает весь народ Мы способные ребята, вот такие вот Ну то що, ти вже придумала, як будеш святкувати новий рік? А знаєш, що я тільки не зрозуміла? Зовсім не важливо, де святкувати Новий рік та які подарунки дарувати. Головне, щоб внаслі був крутий та атмосфера гарна. Тож нехай вам щастить у новому 2016 році.